Європарламент проголосував за надання Грузії без візового режиму, а наш віз і нині там. Чому Україна відстає від Грузії та як нам наздогнати? На ці важливі питання отримаємо відповіді прямо зараз. дивитесь програму, що проїзд студії Денис Зепсон. Ми розпочинаємо. Про грузинський шлях до безвізового режиму та про наш шлях поговоримо сьогодні. Бачу Кочелава, експрес-аташе посольства Грузії в Україні. Наш гість Вітаю вас в студії і працюємо в прямому ефірі 044 536 9379 Телефон за яким ви маєте можливість поставити запитання нашому гостю або висловити свою думку. Можемо привітати Грузію і вас особисто з тим, що отримали безвіз більше 500 голосів за безвіз у Європарламенті. Це ми маємо можливість розслабитися. 553. 553, якщо точніше, так no. тепер грузі може розслабити. Все. Да, осталась техническая часть. От, подпись Совета ЕС, это техническая часть, потому что триалог пройден до этого между Еврокомиссией и Европарламентом и опубликование в специальном выпуске Европейской комиссии в специальном журнале. Ну, все говорят, что это конец марта, начало апреля максимум. Время ввода безвизового режима. И тогда, именно с этой даты, возможность да. грузины подорожать да. за новой системой. До 90 днів туристичні поїздки без віз. Дивіться, це виходить, що зараз тепер Сакашвілі єдиний такий українець, у кого є можливість Нет, Саакашвілі гражданин України, не громадянин Грузії. Немає <гум> добре. Тоді давайте поговоримо про те, як святкували грузини. Ось отримання безвізового режиму. Знаю, що там відкривали шампанське, люди раділи з цього приводу. Це а, чому це дійсно так важливо для грузин? Да. Чи а, не всі розуміють, що отримують? Ні, це очень важно. Смотрите. Возвращение в европейскую семью происходит очень там, пошагово, для Грузии тяжело. Грузия была страной абсолютно упавшей, не имевшей ничего. Я скажу больше, даже туристическую визу получить гражданам Грузии было почти невозможно для этого надо бы, если там, гражданам Украины надо было и надо сейчас там, сдавать там, 5-6 документов, то грузинам надо было сдавать пакет из 20-30 документов, большинство из которых было почти нереально сделать, потому что страна, несущая проблемы, не очень хотели впускать. А когда начались реформы, там, в 2004 году пришла команда Саакашвили, был такой премьер-министр Жвания, который с трибуны Европарламента сказал свою знаменитую речь с фраза ⁇ я Грузин ⁇ значит ⁇ я европеец ⁇ И тогда все считали, что это безумные идеи какие-то, принадлежащие этим двум людям, Саакашвили и Жвани, о том, что грузины смогут ездить без виз и так далее. Но вот это произошло для Грузии, это четкий сигнал, что в будущем... У нього є всі шанси стати членом ЄС і членом НАТО, то к чому грузинська політика повністю завжди тягатилась і считает своїм основним вектором розвитку. Самі громадяни Грузії вони розуміють всі правила, знають всі правила, як да. вони тепер будуть їздити. Знаходив інформацію. Ось деякі експерти вважають, що грузина грузини радіють з приводу цього безвізового режиму, тому що вони тепер мають надії на те, що вони будуть влаштовуватися там на роботу. Можливо, хтось там я би не очень слушал би многих українських експертів, потому шо. Що... что их знания в большинстве случаев немножко сомнительны. И разъяснивальная работа среди грузин проводилась? Конечно. Это, послушайте, Грузия работает в этом направлении уже больше 10 лет. Естественно, граждане, во-первых, а знают все, что и как. Во-вторых, скажем так, грузины давно готовились к этому. Допустим, сейчас есть много рейсов из Тбилиси на Европу, которые там стоимость билета до 50 евро. Да поэтому эксперты, которые говорят, что грузины там не знают или не понимают чего-то, эти эксперты, скажем так, сами мало чего знают о том, что происходит в Грузии. Нельзя, как говорил Михаил Михайлович Жванецкий, нельзя спорить о сути художественного фильма, воспринимая его по рассказу. Ну а что до заявы депутатов от Великой Британии и Голландии, которые считают, что решение о том, что надание Грузии безвизового режима, ну, достаточно перечасно? Ну, Великобритания не входит в число тех стран, куда будут есть, есть граждане да, Грузии, да, да, и, и Великобритания вообще выходит сейчас из Европейского Союза процедура Brexit началась. Вот. А что касается голландских депутатов, ну, видите, они оказались в полном меньшинстве. Есть Европа, есть четкие правила, есть ценности. Эти ценности победили в данном случае. А Не важно, кто что сказал, важен очень результат. Вот вы показывали на табло, был результат, и этот результат самое важное, что есть, потому что Грузия смогла показать, что за 15 лет глубинных реформ которые они проводили вот первый шаг такой самый важный за все это время грузины получили право быть там ездить в европу без звезду этого там грузия стала стратегическим, стратегическим партнером США в военной сфере. Да? То есть, и сейчас, когда принималось это решение, все депутаты, в основном из большинства проголосовавших, говорили, что Грузия это надежный партнер и надежный друг, и мы не можем терять друзей и партнеров. Скажите, а что до механизма, что до призупинения визового режима у Грузии? А влож... Не только для Грузии, это вообще механизм, с... да, при, при, остановлении без визового режима для всех. Кстати, недвузначно не, не двузначно. все депутаты европейские, которые выступали на этом заседании, и комиссар по внутренним делам ЕС а, прямо сказал, что да, этот механизм существует, но мы не хотим его применять, поэтому мы в данном случае вот это решение о предоставлении гражданам Грузии безвизового режима абсолютно осознанное. А, наверное, ну такой там предохранитель должен существовать для каких-то случаев, но еще раз говорю, они все говорят о том, что вот решение с Грузией оно осмысленное, политически принятое и, в принципе, по всем техническим и технологическим моментам Грузия полностью отвечает всем требованиям. Удалось грузинам отримать безвиз. Завдяки чему? За счет проведения глубинных реформ и совместимости грузинской правоохранительной системы, государственной системы управления с европейской. Все просто. Дивіться щодо Абхазії і Південної Осетії. Реально, оці вже лунають заяву, що деякі люди захочуть там зараз отримувати паспорт. Грузинський. Є такі сподівання? Ось відповідь на це запитання. Ми послухаємо, але в нас є дзвінок. Алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо. Будь ласка, представтесь. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Это из из У мене такий вопрос: чому сірі мають право просить помощи, а Украина не может просить у Америки. Не, ну, Украина просит. А да, спасибо вам. Немножко не, не, неправильно вы информированы. Украина и может просить, и получает помощь от Соединенных Штатов. Если мы сейчас говорим о военной помощи, ну. Это волотальную мать на Да, наверное. Скорее всего, если мы говорим там о военном аспекте, смотрите, там есть один момент: США никогда не дают оружие странам, у которых армии не построены по образцу натовскому. В Грузии, смогу сказать больше, армия построена даже не по натовскому образцу, а по американскому образцу полностью. Грузинские подразделения, они сегодня, если там перебросить их под командование американское, то они полностью там отвечают всем требованиям, и они помимо этого участвуют в операциях в Ираке и в Афганистане в составе американского контингента. То есть на самом деле по Украине решение есть. По-моему, в этом году США планируют там, порядком 350 миллионов долларов влить в оборонную сферу э, Украины. Там. Ну и полит... по оружию там существует много разногласий в Вашингтоне. То есть в Вашингтоне что говорят, что Украина самый большой производитель оружия. Ми повернемось обов'язково в нашому в нашій програмі до цього до цієї теми. але Повертаємось до головної теми сьогоднішньої програми. Це щодо безвізового режиму. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі 044-536-9379. Наш гість Бачо Корчолава експреса та посольства Грузії в Україні. Відповість на ваше запитання, можете за цим номером висловлювати свою думку. Бажано щодо нашої теми. Дивіться, ось є такі сподівання, що мешканці Абхазії, південної Осетії будуть тепер отримувати паспорти Грузії. Не просто Як це було міністрові? Да, не, не, да, буде така Потому что, смотрите, во-первых, гражданам Грузии, живущим на оккупированных территориях Абхазии и Южной Осетии, никогда в грузинских паспортах не отказывали. Но этот процесс паспортализации шел вяло, потому что грузинский паспорт там, им был не особо нужен. Они брали российские паспорта и, понятно, абхазские паспорта нигде не проходят. Вчера ровно как сделал министр иностранных дел Грузии заявление Михаила Джаналидзе, сразу же Министерство иностранных дел, так Абхазии, заявило, что это очередная попытка втягивания людей, живущих на территории Абхазии в политико правовые грузинские отношения. Но я никогда не видел, чтобы МИД какой-нибудь страны так не заботился, не хотел, чтобы их гражданам было хорошо. Понятно, что это заявление сделано. Умысленно, и они понимают, что очень многие граждане, живущие на территории Абхазии, они исконно являются гражданами Грузии, никто у них это право не отбирал, они возьмут грузинские паспорта, для, потому что это им будет облегчать передвижение по Европе. Вот. И, в принципе, эти моменты тоже из Европы оговаривались, европейцы в курсе этих вещей. И это как раз вот одно из хороших примеров того, когда государство становится успешным, как можно реинтегрировать это территорию. Это до деоккупации, да. Так? До, до реинтеграции территории, да. депутати ось хотів що чи так очікують на безвіз українці як грузини ось хотів запитати чи Думаю, ми більше сфокусув... сфокусовані на внутрішні проблеми от давайте відповідь після невеличкої паузи а поки подивимось як голосували у європарламенті будь ласка до вашої уваги Congratulations, congratulations. Go. Thank you. Okay, let's go. Що ви відчуваєте після цього голосування? я задоволена, бо з самого початку європейський парламент був справді послідовним у своєму підході, коли виконані всі вимоги, це означає візову лібералізацію. І сьогодні відбулося історичне голосування значною більшістю голосів на визнання всіх зусиль, яких доклали влада і громадяни Грузії. Який наступний крок наступний крок офіційне підписання 1 чи 2 березня. А після цього до 10 березня публікація в офіційному журналі єс. І коли буде ця конкретна дата публікації, просто починаємо підраховувати останні 20 днів до набуття чинності. отож громадяни Грузії зможуть почати користуватися безвізовим подорожами до Євросоюзу вже до кінця березня. Безумовно, до кінця березня. А голосування про механізм припинення безвізового режиму це буде на наступній пленарній сесії у Страсбурзі. Танківатенківерема повертаємось у студію. Це програма, що происходит?» Говоримо про безвізовий режим для України. При цьому в прямому ефірі 044-536-9379 Ось продемонстрували. Виступала Марія Габрієль. Вона оптимістично налаштована. Ви поза ефіром назвали «Я адвокатом України. Як ви гадаєте, ось таке голосування одностайне буде щодо України? Думаю, Да Можна... чи у нас більше скептиків Д... в європі до нас? Ні, більше скептиків, скептики адні всі одні і ті ж там. Это немножко маргинальные да, политические группы, которые являются скептиками. Та же голландская группа, о которой вы говорили. Маргинальная. Мария Габриэль, на самом деле, да, это самый большой адвокат Украины. За Украину, думаю, тоже будут голосовать. Просто в случае с Украиной есть один вопрос, который беспокоит большинство. Они хотят точно иметь гарантии, что не будет откатов. Mm -hmm. То есть то реформы, которые запущены, там их вот все вот эти рекомендации, которые выполнила Украина, что продолжится дальше работа по их осуществлению, и э, чтобы механизмы работали очень. А результаты реформ цикавлят, да. то есть, например, танты реформы, набу с этим мы и сейчас, эти органы работают, выкликают сомнения, недо... не, не, вызывают они сомнения. Смотрите, ну это же комплекс весь об этом тоже, ну, это вот сразу видно, что слишком много общения с местными, да, экспертами. Иностранные эксперты прямо говорят, ну, экономика, политика и все остальное не могут жить в раздельных сферах. Они все говорят о том, что там в Украине очень раздутый государственный аппарат, его надо сокращать. Политики боятся сокращать государственный аппарат. А контролировать такой огромный государственный аппарат, это махина целая, его очень сложно. Для этого надо там, создавать не структуры, а какие-то монстры объединения. Да? То есть, ну, то есть, понятно, реформы идут тяжело, но они хотя бы идут. Да? И вот э, все, что хотят знать точно европейцы, что этот процесс будет продолжен, потому что сама жизнь и логика будет диктовать принятие вот этих решений болезненных. Але вот Мария Габриль заявила, что одностайна позиция Европарламента. Вы уважаете что до Украины? Да. Заявляют про то, что ось выполнила, значит, Украина все свои... Ну, если, если бы вы, вы смотрели бы там заседание это внимательно, и там было много выступлений, все депутаты говорили, что украинцы тоже должны ближайшее время получить безвизовый режим но ну, вот там есть какие-то еще ну и президентом наш богатый обещает, ось нам до гигантских данных уже но если бы это зависело от на... на нашего президента он бы давно подписал это зависит от европейского парламента у него есть свое видение, они говорят, что да, украинцы заслужили, они обязаны его получить, этот безвизовый режим, но хочется получить гарантии того, что будут продолжаться реформы. Среди середине державы есть желание всех а, партийных партий, всех политиков отрабатывать? И вот то, что можно было... Кстати, ситуация, которая сейчас произошла... Нет, взагал. имею в виду по безвизовому, она тоже благодаря некоторым странным партиям, существующим на в Украине, которые долго э, почему-то считали, что грузинам не будут давать безвизовый режим, много разговаривали с европейскими депутатами о разделении пакета, uh -huh. и пакет был разделен. Тобто ми самі створили наші Н політичні сили? Н ні люди, ні, ні власть, розумію, а деякі політичні сили. <гум> Дивіться, да. у нас, ми ж українці завжди сфокусовані, у на які є внутрішні проблеми, це Авдіївка, тари, тарифи. І трошки сфокусовується увага українців до безвізового режиму, до внутрішніх проблем. Це може бути також затягування, маніпуляція наших політиків? Ні, ні. Ну, люди все одно будуть акцентовані більше на внутрішніх проблемах. Давайте так чесно скажемо, що будь-яка хороша зовнішня політика, яку хочуть, проводить страна, она прямо завязана на проведении хорошей внутренней политики. То есть, почему там в случае с Грузией особо вопросов не возникало? Во-первых, там есть аксесс да, там история успеха страны, есть а, постоянно идущие позитивные новости о том, что что-то меняется, что-то делается. Страна в высоких рейтингах довольно, там, в экономических, в политических, и в принципе, несмотря на то, что есть внутри проблемы, там, между оппозицией и властью, но в принципе в вопросах э, внешнеполитического вектора и развития страны они все едины, у них тут разногласий не существует. А зарплаты Грузии нам дозволяют мандровать Европы? Ну, в Грузии сейчас зарплаты выше, чем в Украине. Так. Я вам могу сказать, например, тут условно тоже там не... то, что эксперты рассказывают какие-то. У меня зять работает в системе МВД Грузии. Ну, правоохранитель добро зарабатывает. Он не правоохранитель, он доктор, работающий mm -hmm. в системе МВД Грузии. Получает он на сегодняшний день 450 долларов зарплаты а звичайный... при звании лейтенанта. А звучайный терапевт? Ну, в зависимости от того, в какой больнице он работает. Ну, нет, ну, в Грузии нет понимания бесплатная медицина. Да? Это раз, есть страховая медицина. Во-вторых, давайте скажем честно, да, что... Э В Грузии вообще другая форма здравоохранения. Здравоохранение является частью экономики. Со, ну, соцк точно так же, как і соціальна ну, політика для... это часть про то, что ривен життя в Грузині вище, чем Українці. Ну, сейчас ВВП даже в Грузии на душу населения выше, чем в Украине. давайте Україні. 10 лет назад, да, Грузия радикально отставала от Украины. Сейчас навіть ситуация... по про то, что у нас багато грошей ходя, ходить, ходить в тіні. Если обелить украинскую экономику и сделать ее прозрачной и рыночной, то я думаю, Украина быстро обойдет не только Грузию, а многие страны, тоже Польшу, потому что у Украины больше потенциала, чем у Польши. Знаете, на момент 1991 -го года, на момент распада Советского Союза, Украина и Польша экономически были одинаково развитыми странами. А сейчас, вот просто простой вопрос к украинцам возникает. Посмотрите на Польшу, и вам не стыдно? Mm -hmm. Смотрите, а украинцы Завжди знают, что вынуженно в администрации президента Украины сказали, что на Украине без визового режима затримуются через Францию. Ну, он... Есть там проблемы с Францией тоже, но Франция одна не решает. Еще раз говорю, это вопросы, которые ну, нельзя привести причины не на даче визового режима, если их не существует. Это же, ну, это же не, не разговор там двух бизнесменов рейдеров. Это разговор государства там, с, с, организацией огромной. То есть там есть какие-то проблемы, но они определенные довольно, но я думаю, что эти проблемы тоже э, исправить в ближайшее время ничего не представляется сложно. Згадали уже Порошенко, он несколько раз нам обещал безвизовый режим, а все переносится. Как вы считаете, это как-то на его рейтинг? Ну, думаю, да. Частично это, конечно, влияет, потому что Алексеевичу очень, ну это, это будет какой-то момент, который покажет, что внешний политический вектор выбран правильно, и но ну, еще раз говорю, любой внешнеполитический вектор и успешность страны на международной арене напрямую зависит от внутренней политики. Давайте також еще вот меня есть вопрос по поводу того, что завожает на вашу думку, наибольшую Украине получить безвизовый режим, який є ще пропонує. И желание называть причины проблем, почему не получается. Угу. А ось война на сходе. Нет, война, кстати, в Грузии война перманентно идет там. С момента основания государства 2600 лет война никогда не заканчивалась. Столетия по 5-6 по войн. Но это не помешало ей сейчас, будучи там, самой отсталой стран, страной вообще на постсоветском пространстве. Постсоветское пространство само не самое развитое. А Грузия была самая отсталая на постсоветском. Перейти там, в уверенные лидеры и получить безвизовый режим. Еще раз говорю, Европа, она не любит... Причини вона не любить розкази о том, як тяжело, вона очень любить історію о том, як було тяжело і як люди змогли зробити. Дивіться знайшов таку тесту дуже цікаво про те, що безвіз легше отримати, ніж його втримати. Ось і що отримання безвізу режиму буде таким тестом для українців. Чи так це Это... от давайте відповідь після невеличкої паузи? Хорошо. програма «Що відбувається?» Наш гість Бачо Корчелава, експрес-аташе посольства Грузії в Україні. І говоримо про безвізовий Україна режим, який вже отримала Грузія і невдовзі має отримати Україна. Так дійсно складніше його отримати буде нам. Да ні, ну, смотрите, якщо країна виходить на якийсь рівень розвитку, далі вона має розвиватися ще більше далі. Да? Якщо правильно построена там, економіка, якщо правильно построена політика. Ну, от, як то, ви да. кажете, у нас неправильно сподобано. Ні, не, ми зараз, якщо говоримо про Грузію, ну, от... Грузія... Якщо повернутися до України саме. По суті, якщо Україна пройдет э, так называемый момент, точку невозврата, когда реформы будут необратимы назад, и они будут необходимы, а реформы, ну, общество давно в этой стране требует реформы, больших изменений, то удержать это будет все не сложно. Ну, я прогнозы на липень. Вы верите в эти прогнозы, вот, навіть, тут тем Посмотрим, ну, знаете, вот, сколько у нас было прогнозов, много. Грузины ни разу не назвали дату. Они говорили, что все золото. будет по процедуре. По процедуре, по процедуре. Вот по процедуре оно пришло. Давайте мы тоже не будем... Я понимаю, что очень хочется в Украине многим там, чтобы безвизовый режим был. Вот, вот сегодня сказали, завтра дали. Ну, не бывает так. К сожалению, там, чтобы стать членом любого клуба европейского, надо очень попотеть и отвечать требованиям. Вот. И я с то хочу вас запитать. Чи украинцы так разумеете как грузины, что они отримают? Бо... Ну, багато у нас там заробітчан, а можливо, будуть користуватися цим. А, і чи не а, а умови, за якими можуть припинити бо, режим, це якраз якщо будуть багато відмов. А уже из бывшего Скельки 7 по утриманию виз для украинцев. И, если еще, будут какие-то проблемы с законодательством... Ну, на, на, напрямую зависит от экономики. Я же вам вот как раз ну, до этого рассказывал, что там... Ну, в, Грузии, можете... в Грузии количество отказов, допустим, стран, стран Шенгена составляло порядком 79 или 90 процентов. Можете себе представить, когда из 10-9 uh -huh. людям отказывают? Uh -huh. uh -huh. Почему? Потому что большинство из них не могли свою платежеспособность наказать. А, Сейчас, когда ситуация поменялась, экономика развивается, количество отказов упало там, до 12%. Но у вас другая ситуация выходит, Вы сделали экономику, как развивается, и вам дали безвиз. Мы получаем безвиз без пока что, быть, тей экономики, как развивается. Ну, вот под обещание того, что будет меняться экономика, будет меняться политика, будет меняться все. У нас є питання від наших партнерів, це сайт «Обозріватель». Зокрема, багато експертів наголошують, що процес ухвалення безвіз в Украї... з Україною навмисно затримують з політичних мотивів. Наскільки така думка відповідає дійсності? Слушайте, нету затягування по політичним мотивам. Є проблеми, раз зв'язані, спочатку були зв'язані з вот механізмом відзиву, а второе. Можем это называть политическим мотивом, можем называть каким угодно, но это чисто технический момент, чтобы дать гарантии, что не будет отката назад. Потому что они четко все говорят о том, что да, есть механизм приостановления безвизового режима, но они не хотят его использовать, ни против кого. Ага. Потому что, как они говорят, теряют партнеров, это очень ненужное дело для Евросоюза. Потому что вы же понимаете, что в любой момент, если придется нажать кнопку отмены визового режима, и она будет нажата, то фактически партнер будет потерян. Они же думают и о будущем, о том, как сами будут развиваться. Тем более сейчас, в эти времена, когда Евросоюз, ну, скажем так, переживает кризисы определенные. Бачу, есть еще один запитание от партнеров сайта «Обозреватель», подобное, что вы уже отвечали. Русия начала проводить необходимые для безвизу реформы еще с 2004 года. В Украине изменения начались лишь недавно. Чем, возможно, еще проблема саме в этом? Показали вот, про что авансом может дать. А, давайте так скажем. Это как график, да, брать. Если брать на графике, вот Грузия была там, вот здесь, а Украина была вот здесь, в 2004. Ага. Ага. Грузия сейчас могла вот сюда подняться, а Украина чуть-чуть ниже опустилась. Украине сделать эти реформы гораздо легче, исходя из масштабов, исходя из образованности населения, исходя из тех. Обожания а политических элит. У нас нет такого возможно, до тех реформ. Тогда, значит, политические элиты хотят, чтобы кривая просела еще ниже. Графики. Это, ну, ну, еще раз говорю, ну, желание политических элит не есть основополагающим и определяющим развитие страны. Основополагающее развитие страны есть социальный заказ, который создает общество, а политические элиты вынуждены его всегда исполнять. В Грузии тоже эти реформы начались и прошли только потому, что общество очень хотело измениться, оно не хотело жить в нищете и так, как жило. Дивіться, а щодо угоди про асоціацію з Європейським Союзом, також є проблеми. От потім Українці схопилися і впевнені, що вони не проводили якусь там політику свої піар в Європі. через це мають такі проблеми з Нідерландами. Ні один піар не зможе замінити реальних результатів. Коли в Нідерландах проводился референдум, о чому говорили, що якщо ми границу в Україні. К нам будет экспортироваться коррупция, к нам будут экспортироваться ну, такие вещи, которые не очень приятные никому. А если бы э, не был, был бы активный процесс борьбы с коррупцией, активные изменения, менялась бы экономика, сюда приходило больше голландских инвесторов, этих разговоров бы не было. Почему с Грузией не происходит, между Грузией и Голландией, таких проблем? Помимо того, что жена Саакашвили голландка. Потому что в Грузии очень много голландских инвесторов. Очень много. Это не крупный бизнес, это в основном средний и мелкий бизнес, но они инвестируют в эту страну, потому что не боятся вкладывать свои деньги. И любые вот эти инвестпроекты – это залог того, что будут нормальные взаимодействия. Все очень ценят свой бизнес, особенно крупный, средний. Так что это, это важные момент. Если бы мы сделали бы изменения, российская пропаганда против нас такие вещи не смогла бы использовать. Но все-таки, о Кримзмин, какие же А Про все может мабуть, треба то информовать, рекламувати. По сути, они будут информировать. Да, нужно этому помогать, но должны быть еще и результаты. Вот вы когда-нибудь слышали там, от западных журналистов, где-нибудь читали за последние годы статьи о том, что в Грузии тотальная коррупция? Не знаходов. Не находили? А при Шеварнадзе вот таких статей могли бы найти сотни, десятки, тысячи. Все писали о том, что в страну съела коррупция. Вот вам и ответ. Потому что вы же знаете, что если есть что-то, как бы вы это не пытались бы там, при лавленном зеркале показать, журналисты мировые все равно это найдут и напишут. Чого вы порадили все-таки взяти приклад, ще у українцям з грузинів ось в питанні безвізового режиму? Можливо, і стосунку. Например, нет, не Не надо искать свой путь. Мир давно изобрел велосипед, давно изобрел мяч. Там, не надо изобрести квадратный мяч или велосипед з квадратными колесами. Украинцам просто надо объединиться вокруг каких-то идей и желания. делать какие-то вещи. И политической элите надо понять, что она не может менять социальный заказ. Не пример брать с грузином. Не надо с грузином брать пример. Украинцам надо брать пример с больших стран, таких как Германия, как Франция. Да? Потому что а, Грузия никогда не сможет быть там, экономически сильнее Украины. А да? Украине обязательно нужно становиться там, главной страной в регионе. Все-таки хотелось бы от вас невеликий прогноз. Всего року хотя бы. Что будет в этом году? Да, безвизовый режим для украинцев. Думаю, до конца года. По крайній мере, рішення буде окончательно озвучено. Дякуємо вам. а Дякую, що відповіли. Нагадаю, нашим гостем був Бачо Корчелаво експреса та посольства посольство Грузії в Україні. Говорили про безвізовий режим, який вже отримали грузини. Ну і на який ми сподіваємося. Знову таки назав, називають різні дати, називають перше липня. Наш ж гість не так оптимістичні, а попросту не хочу давати пусті обіцянки. Побажаємо, щоб нам більше не давали пустих обіцянок, а виконували всі. І ми за це отримували те, що ну те, що заслуговуємо. Дякую, що дивитеся. Це програма, що происходит?».